У нас были с Пашей сильные галлюцинации, вот это было самое страшное. Началось, началось с того, у нас начала заканчиваться очень быстрая вода, мы хотя пытались ее экономить, но мы ранены. Ну очень плохо. Такое состояние, и темнота, это могла бесконечно. Я говорю, Паша, наступало вообще утро или нет? Я не могу понять. Он говорит, я тоже заметил что уже пару дней, говорит, как будто утро не наступает. Ну какие мысли приходят логически. Что мы умерли? Да я смотрю на этих хлопцев своих убитых, они же вот прямо вот так у меня даже. На себя, на Пашу, на ну, эту ногу перемотанную во всей этой крови, весь блиндаж, вот так в крови, и стены, вот это все знаешь. И я начинаю понимать, что это мой ад, и теперь мне надо остаться жить в этом аду. Вот вот так вот, с этими вот гадами, ползучими, вот со своими трупами пацанов, и вот так сидеть постоянно, и ждать этот штурм, и вот этот мороз. Оно холодно так, оно такая слабость, и, так, и до такой степени противно внутри, очень. Ну ничего, при... доступило утро, пошла, начала капать водичка.